Здравствуйте, уважаемые друзья, подписчики! Мы продолжаем изучать курманджи. Тема сегодняшнего урока – семья, родственники. Главными членами семьи, конечно же, являются родители. По-курдски – деубав. В курманджи нет специального слова, обозначающего одновременно обоих родителей, поэтому так и используется мать и отец – деубав. Итак, по порядку. Мать – де или дайк. Оба слова являются синонимами и могут использоваться в различных ситуациях. Отец – бав, сын – кур, дочь – кяч. Есть и другие слова, синонимы слова кяч – кис, дот. Это слова-синонимы, и в зависимости от тех или иных регионов Курдистана они могут замещать друг друга. Сестра – хушк, брат – бра, старшая дочь – кячамазын, старший сын – куремазын, младшая дочь – кячабчук, младший сын – куребчук, самая младшая дочь – кячахаребчук, самый младший сын – курехарибчук. Само слово «семья» на курманджи звучит как «малбат». Родственники – каум или хызм или мров. Мровемен – мои родственники, хызмемен – мои родственники, каумемен – мои родственники. Ребенок – зарок, младенец – бебек, кум – крив. Обратите внимание, как пишется это слово и как оно произносится. Крив. Внук или внучка. Наби. В курдском языке в именительном падеже нет мужского и женского рода. Мы его можем определить только в иных падежах. Например, в звательном или косвенном падеже. Набиемен – мой внук. Набиамен – моя внучка. Бабушка – пирик или дапир – дедушка. Калык или бапир. Слова пирик и дапир являются синонимами, так же, как и калык, бапир. Их можно свободно замещать друг другом. Свояченица – сестра жены. Дыш – заловка, сестра мужа. Балтуз – шурин, то есть брат жены. Бура – деверь, брат мужа. Ти – сноха, жена брата мужа. Женти – в тех случаях, когда две сестры выходят замуж за двух мужей, эти мужья друг другу становятся свояками. По-курдски «хавленк». В народе очень часто используется слово «баджанах». Но слово «баджанах» оно заимствовано из других языков. Исконно курдским является «хавленк». Жена брата – женбра, свекровь или теща – хасу. В курманджи нет разделения на мать мужа и мать жены. Поэтому и мать мужа, и мать жены называют хвасу, свекор или тесть. Здесь та же ситуация, нет разделения на отца мужа и отца жены. Свекор и тесть называются одинаково – хазур. Сват и сваха на курманджи звучит как хнами. Родители супругов друг другу являются хнами. Мачеха, женбав или демари. Отчим, зарбав или бавмари. Падчерица, заркяч или кячмари. Пасынок, заркур или курмари. На этом мы завершаем тему «семья», «родственники». Еще раз пройдемся по всем пройденным сегодня словам. Мать, де, дайк. Отец, бав. Сестра, хушк, брат, бра, дочь, кяч, сын, кур, старшая дочь, кячамазын, младший сын, куребчук, родственник, каум, семья, малбат, ребенок, зарок, младенец, бабык, кум, крив, бабушка, пирик, дапир, дедушка, калык, бапир, внук, внучка, наби,
свояченица, дыш, заловка, болтуз, шурин, бура, деверь, ти, сноха, женти, свояк, хевлинг, жена брата, женбра, свекровь, теща, хасу, свекор, тесть, хазур, мачеха, женбав, отчим, зарбав, падчерица, заркяч, пасынок, заркур. В некоторых регионах Курдистана также используется по отношению к пасынку и падчерице слово «невеси». Для того, чтобы запомнить слова, которые мы изучили на сегодняшнем уроке, вы можете либо повторно прослушать видео, либо переписать их в тетрадь. Но практика показывает, что чем больше люди произносят слова, выговаривают их, тем быстрее можно научиться говорить. Поэтому будем делать упор именно на устное произношение этих слов. На этом мы завершаем первую часть этой темы и продолжим ее в следующий раз. Всего доброго!